Привет, ребята! Сегодня мы с вами познакомимся с нашим новым другом. Его зовут Бублик. Бублик, выходи! Выходи, выходи! Не стесняйся, тебя все ждут. Бублик – это собачка-попрыгун. Он очень веселый и озорной зверек. Бублик еще маленький, и поэтому он очень сильно любит играть и проказничать. Также Бублик любит... Ой, а где же Бублик? Бублик, выходи! Ты куда спрятался? Надо его поискать, вдруг он заблудится в этом дремучем лесу. Здесь нет. Здесь тоже никого. Ага, я слышу, как кто-то что-то ест, и я подозреваю, что это Бублик. Вот ты где, проказник, опять проголодался. Наш Бублик очень любит поесть, и поэтому если вы его не можете найти, то значит он опять что-то где-то ест. Также наш Бублик любит учиться и познавать мир. Бублик уже научился считать до 5. Бублик, покажи нашим деткам, как ты считаешь. Бублик, ты опять куда-то пропал. Где же он может быть? Стой, Бублик, не подходи. Ну вот, опять поранился. Я же тебе говорил, не подходи к костру. Огонь очень опасен, если его не контролировать. Наш Бублик очень любопытный зверек, и поэтому часто попадает в различные передряги. Бублик, кто-то оставил костер без присмотра, а костер в лесу очень опасен. Он может привести к пожару. Давай мы его потушим. Вот тебе ведро, сходи к ручью, набери воды и затуши костер. Ведро полное, теперь можно бежать тушить костер. Туши костер, Бублик, туши! Ну вот, ребята, мы с вами познакомились с нашим новым другом и заодно спасли лесных зверей, таких как олененок, зайчик, медвежонок и волчонок, а также еще много-много разных зверушек от пожара. Ребята, а вы спасали зверей от беды? Напишите в комментариях.